Ну что, продолжаем, ребят. Режим карьеры у нас... сейчас посмотрим. Скорее всего, чемпионский уже бой будет. Хотя, может быть, еще и нет. Нет, пока что нет, друзья. С Джоном Джонсом мы играем, а следующий бой чемпионский, наверное, уже. Джон Джонс, самый суровый соперник, на мой взгляд, в полутяжах. Сильнее его нет. Напоминаю, что это на максимальном уровне сложности идет игра. Ребят, через буквально 20 минут наш стрим продолжится уже. Мы будем смотреть Apple, пресс-конференцию Apple. Те, кто смотрит на Твиче и Ютубе, предупреждаю сразу же, трансляции на Твиче и Ютубе не будет. Вам нужно перейти на Gamers TV и трансляцию посмотреть там, потому что меня забанят за такой стрим. Мне нельзя такую фигню стримить. John Bones Jones, the youngest champion in UFC history. He first earned the belt when he defeated Mauricio Shogun Hua at age 23. And he has been nothing short of dominant since вот he first... Главный претендент. На GG Player будет, да, ребят? То есть на Твиче только не будет и на Ютубе. На остальных ресурсах на всех будет, ребят. Майк Тайсон, pumped up, very confident. And ready to battle in the octagon. Нет, не iPhone 7, iPhone 6 SE, новый iPad и что-то еще будет. Пока точно не могу сказать, что еще. This guy has some of the best art tail of the tape for this light heavyweight fight. Jones is 6 years his elder. He will have a 14-inch reach advantage. Bruce Buffer. Да? Парни, привет. Привет. UFC light heavyweight division. Переводить? Ну, там, скорее всего, да, буду. Если не будет перевода, буду. Joe, this is a tough fight for him. In fact, you can argue that this is the toughest fight of his professional career. He realizes, though, if he's able to get a win tonight, he will move up the rankings. But man, he's going to be challenged. These guys are going at it here right away, trading blows. They clinch early. And they separate. Almost caught him. Switching his stance up a little bit. Looking for the suplex. Joe, you can hear Greg Jackson in the corner of John Jones reminding him to keep his hands up. This is where those knees to the body can come and play. Let's go. Get him off. Into side control again. Hammer fist by Tyson. He's back up. Hard right to the body. Good knee by John. Wow, what a powerful leg kick that was. Опасно. Nice work on the count. He's doing a good job of throwing punches and kicks from all angles here. Really doing a great job of mixing things up. He scores with a nasty inside leg kick. Пожалуй, лучше начинать с... Вот так вот, с джеба, однозначно. Oh, that's a heavy body kick. Turning into an all-out slugfest. Powerful jab. That's a big hook. Tyson with the nice hook to the body. They separate from the clinch. Good right hook to the body by Tyson. Superman punch. Big front kick. Блин, печаль. Уходим. Передохнуть. Дерзкий сучонок. Jones with the kick to the midsection.
He connects with that knee. Round one comes to an end. Let's take a look at some of the action here. There's a nice leg kick. Да, этот раунд я проигрывал. Incredible highlights in that round. На Xbox нет, конечно. Joe, there were a couple of good moments in that first round. There was a decent first round. It looks like they're just starting to find each other's range and timing, though. Got him with the right. John Jones with some vicious kicks. Oh, неприятно, неприятно, неприятно. Ах, черт, хорошая комбинация в голову прошла. Еще бы жестокинную, блин. Оп, оп, самый крутой удар в этой игре, по-моему, с разворота в голову, блин. Прикольно получилось. Поймал его, поймал. На противоходе. Бум! Бум! До свидания, Джонс. Гудбай. Here we see it again. Три удара в голову. Три. Bruce Buffer has the official decision. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine called a stop for this contest at 3 minutes. Ну что, чемпионский бой тогда давайте сыграем и будем переходить уже к стриму пресс-конференции Apple. Друзья мои, не забывайте подписываться, завтра мы продолжим. Не знаю во сколько, не могу сказать. А, у меня говорят, все, retirement. Пора мне на покой, говорят. Вы шутите? Не, я не готов на покой. Извините, конечно, но я не готов. Нокаут, да, классный получился. Путин был уже, да. Сегодня очень большие лаги, я проигрываю в онлайне. Невозможно играть вообще. Даже выигранные бои. Да, Сталин, ага. Итак, The Fight Game, Last Fight. Вы были реальным бойцом на протяжении всей вашей карьеры. И это последний эпизод, который не должен быть исключением. Идите туда и заработайте еще больше фанатов на вашем последнем, скажем так, величественном представлении, что ли. Как-то так можно это перевести. Это последний, ребят, бой за Майка Тайсона. Нам придется с ним прощаться. Мне очень жаль. Надеюсь, вам тоже. Это больно осознавать, конечно. Но Майк Тайсон уходит на покой, друзья. Последний бой. Последний. Да, жаль. Не верится даже в этом.
Что лучше, PS4 или Xbox One? Слушай, чувак, ну... могу тебе так сказать, что вот для этой игры мне однозначно Xbox One больше нравится. Именно для этой игры. Блин, денег не хватает ни на что. На что же их потратить? Будет джаб. Так. Тоже не хватает. Модит... Ну давайте так сделаем, что делать. Сейчас у нас тренировка будет. Очень жаль, мне реально жаль с Тайсоном расставаться. Клинч, лучше сейчас будет клинч тренировать. Но у меня, по-моему, там уже все идеально. Ну что, ребят, последний бой. Есть какой-то поц, вот такой вот, греко-римская борьба. А есть кикбоксер, 100-й левел, друзья. Это, скорее всего, чемпионский титул. Ну, давайте, я думаю, что пускай последний бой будет самым сложным в карьере. 100-й левел, все показатели на сотку. У меня 87 всего лишь оверал. Так что бой будет очень непростой. Это будет последний бой в карьере Майка Тайсона. Вот так вот. Takedown offense. Да мне не нужен takedown offense. Вот в чем проблема-то. Тащи сотого. Так естественно от сотого будем тащить. А вы что хотели? Что вы думаете, я сдамся что ли? Нет. Это будет чемпионский бой, естественно. Погнали. 100-й левел, друзья. Максимальный уровень сложности. Лучше уже просто не придумаешь. Самый сильный боец, который только может быть. Тоша, закрой дверь, шумно очень. Ну да. Итак, друзья, Виллант и Тайсон. Главный бой этого дня. Я надеюсь, что Тайсон свой последний бой проведет достойно. Ребят, не забывайте, что через уже 10 минут начнется пресс-конференция Apple и... Трансляции на Ютубе и Твиче не будет. Ютуб и Твич нельзя стримить пресс-конференцию Apple. Переходите на Gamers TV, вон там ссылочки скинули. На Ютубе есть ссылочка самая первая. Переходите туда, если вы хотите продолжить смотреть презентацию iPhone 6 SE, новую iPad, ну и что-то еще там будет. Я не знаю, что еще. На всех остальных ресурсах будет, ребят, да. На ГГ, СК2 везде будет. Да, обязательно. Неудобно мне с этого края, конечно. Спокойно, спокойно. He was the best in his weight class for many years. Tonight is the final time we will see him battle inside the octagon. Oh man, he will leave as one of the... Oh, he caught him early! Big shots! Wow! Oh, just
Все, GG. Он просто к сетке прижался. Лошара. Нет, я... Нельзя так меня называть. Просто пресс-конференция Apple всегда смотрит. Новый чемпион, друзья, в двух весовых категориях. В тяжелой и с полутяжах. Check out this angle here. Boom! And then he's out. Bruce Buffer has the official decision. Ladies and gentlemen, referee Eve Levine. А будет какой-то специальный ролик после прохождения, мне интересно, сейчас посмотрим. Journey it has been for this UFC veteran who said win or lose tonight in this title fight it would be his last inside the octagon. Последний бой в октагоне, говорят. UFC with a championship belt. Покидаем UFC с чемпионским титулом, друзья. Это последний финальный штрих карьеры. Жалко прощаться с Тайсоном, безумно жалко. Посмотрим, что за ролик будет сейчас. И будем переходить к пресс-конференции Apple. Так, на всякий случай, на YouTube сейчас тоже кину ссылку. Чтобы те, кто смотрит на YouTube, ребят, переходите, пока не поздно, если хотите продолжить стрим. Через несколько минут трансляция остановится здесь. Так, про популярность выросла. Да, все, отставка, ребят. На пенсию пора, говорят. Все. Retired. Жалко. Расставаться с тобой, бро. Жалко. Напоминаю, что все происходило на максимальном уровне сложности. Вот вам подтверждение. Уровень сложности Pro. Максимальный. Окей. Попрощаемся. В последний путь отправим нашего бойца. А, все, нельзя даже нажать на эту кнопку. Если нажимаешь, ничего не происходит. Вот так вот. Да. Даже не дали никакой-то не дали. Не знаю, какого-то награды, что ли. Странно очень, конечно. Неужели не будет ничего? Совсем? Да, все, ребят, видите? Тайсон чемпион.